что... Мне поможет то, чего нет. Чего у меня нет в жизни. Отец мой давно... Уехал вот сюда. Здесь у него работа была. Жалко его, ладно. Надо пока выживать. Селян. Сам помогать. Здравствуйте. Нашел своего отца. Пойду хоть поскочу на своем верном коне. Побежали. Вперед, за мной, и вперед. Поскукали, ну и хватит. Пойду, поди, куплю что-нибудь у старчи, чтоб старчи порадовать. Слушай. Эй, вот ты где. Старч, стой, постой. Плюйте. Тебе маг. Спасибо тебе, старч.
семейка. Сейчас мне 23 года. Давно я здесь не был. Отца жалко. Ладно, справлюсь как-нибудь. Пойду нарублю дров. Сделаю я сам себе ферму. Чуток. Хоть и зимы не видал. Забор у меня будет бирюзовый. Все сделал. Отлично. Пойду домой. Опа, палочка. Наш через зачесался. Постреляем. Жареная курочка. Ну и бёрышко пригодится. Рядом со своей сделаю. Так. Вот так. Так-то. Ну ладно, будет полуберёзовый. Как-то так звонить. Да, именно. Все. Сейчас строить будем. Сколько у меня вещей накопилось? Так, что? Снизу что-нибудь есть такое? Ну-ка, здесь еще черный картофель нет. Ладно, так посажу. Раз.
раз, два, три, четыре, хорошо сделал. Сейчас я все это сделаю, все закреплю, все сделаю. Так, надо потом закрепить. Я сейчас за едой схожу. Вот, вот это покушаю сейчас. Вкусно. Так, теперь что у нас? Я тут хотел. А я хотел. Что я тут хотел? Земли. А тут земли есть, а тут земли нету. Ладно, пойду накопаю. Ладно, воспользуюсь, чего есть пока что. Ой. Так, надо все тут поравнять. Так, все еще здесь приготовлю и все сделаю. Вообще, не знаю, что сделать. Отца-то жалко. Схожу за водой, смотрю, где там можно взять. Зомби, значит, пошел отсюда! Зря это не погода здесь образовалась. Стиму зомби, урак! Значит, пойду-ка посплю. Что-то ли, может, там у них есть помощники? Спустился. Начнем посев. Ладно, завтра все сделаю.